В команде хорошее, хорошее настроение. Готовимся к «Заре». Завтра вылетаем в Харьков всей команды. Идем в Харьков, чтобы обыграть «Зарю» и стать чемпионом Украины. Ярослав, в прошлом матче вам довелось поработать. Там Бадавентуре очень активный был. В принципе, будете с ним персонально играть? Не буду я с ним персонально играть. Это он будет со мной персонально играть. Хороший, быстрый нападающий. Сложно против него Я же говорю, все быстрые нападающие и защитники доставляет проблем. То есть будем стараться, чтобы он как меньше бегал на поле, особенно с мячом. Мы, мы, стремимся выиграть чемпионство, чтобы попасть в групповой этап Лиги чемпионов. На данный момент вся команда в позитиве, никакого негатива у нас нет. Шахтера есть сейчас шанс э, в Лиге чемпионов при жеребьевке попасть в первую корзину. Но тоже жизнь не от нас. Как-то выступит команда, такая наша задача выиграть чемпионат и попасть в групповой этап Лиги Чемпионов. Ярослав, скажите, мысли о Кубке уже есть через две недели играть нами? Нет, мысли только о, о субботе. И все. Спасибо большое. Спасибо.